В эфире совместный проект «Радио Крым Реалии» и Первого канала Украинского радио. Слушайте «Радио Крым Реалии» на средних волнах. Частота 549 кГц в 7:30 утра и днем в 12:10. Теперь мы с вами 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Радио Крым Реалии 105,9 FM. Крымчане имеют право знать. Ну, здравствуйте, здравствуй, дорогой Крым, здравствуйте все, кто нас сейчас слушает. В это время мы работаем в прямом эфире. У микрофона Александр Янковский, это радио Крым Реалии. Слушать нас можно, напомню, ежедневно, 24 часа в сутки на территории Крымского полуострова на частоте 105,9 FM. Это в диапазоне ультракоротких волн. Ну, а на средних волнах слушайте нас в 7:35 и в 12:10 на частоте 549 кГц. Ну и, конечно же, нас можно круглосуточно слушать на нашем сайте Крым Реалии. Также круглосуточно можно читать самые свежие новости, аналитические материалы, интервью, все, что у нас выходит в эфире на этом сайте. Сайт Крым Реалии 3 языками: на русском, на крымско-татарском и на украинском. Ну а вот прямо сейчас вы можете не только нас слушать, но еще и можете нас смотреть, потому что мы ведем прямую трансляцию на нашем канале в YouTube. В YouTube нас найти очень просто. Это Крым Реалия. Приветствую всех, кто вот сейчас присоединился. Юрий Особый, привет. Можете комментировать, можете задавать свои вопросы нашим гостям в студии. И делать это можно не только в YouTube, но и еще на нашей странице в Facebook. Ну, а если вы предпочитаете такой тип связи, как телефон, то звоните к нам по бесплатному номеру прямо в студию 8 800 10 06 926, 8 800 10 06 926. Это звонки по этому номеру телефона для крымчан абсолютно бесплатный, а номер телефона для связи для жителей материковой Украины 044 490 31 18. Итак, о чем сегодня мы будем говорить? Тема дня. Сегодня в Киеве, центр Киева украшен не только украинскими национальными флагами, но еще и очень похожими по цветовой гамме крымско-татарскими национальными флагами. Почему? Потому что сегодня 26 июня и сегодня День крымско-татарского национального флага. 26 июня крымские татары отмечают День национального флага. Датой празднования был выбран первый день второго Курултая крымско-татарского народа, который прошел 26-27 июня в Симферополе, уже немного далеком, в 1991 году. Так вот, что же это за дата? 26 июня, что же это за дата? Что она означает для крымских татар, для украинцев, для всех граждан Украины? Какой вот статус сейчас у крымско-татарского флага и насколько крымские татары за последние 4 года приблизились к созданию крымско-татарской автономии? Вот это все мы обсудим в течение ближайших 25 минут. Крым в центре внимания. Это радио Крым Реалии. С вами Александр Янковский. Напомню, что, значит, сегодня Министерство информационной политики Украины презентовало общенациональную коммуникационную кампанию к 26 июня, Дню крымско-татарского флага. В министерстве уточнили, что кампания, эта кампания, она представлена бордами и сетилайтами, которые размещены в Киеве области, и тематическими видеороликами, которые будут запущены в качестве социальной рекламы на общенациональных каналах. Уже 3-й год подряд мы системно поддерживаем празднование этой памятной даты в рамках информационной реинтеграции Крыма. По-прежнему наша кампания будет проходить под лозунгом «Два флага, одна страна». Эта коммуникационная кампания, как и другие мероприятия, является нашей возможностью хранить связь с оккупированным Крымом, где крымско-татарский флаг, как и украинский, являются персонами нон-грата, отметила первый заместитель министра информационной политики Украины Эмине Джапар. Это было, значит, заявление первого заместителя министра информационной политики Украины Эмине Джапар, но не только на государственном уровне отмечается это, да, не только чиновниками подготовлены определенные мероприятия, но в первую очередь, конечно же, просто людьми, просто активистами, которые примут участие в сегодняшнем праздновании Дня национального флага крымских татар. И об этом мы будем говорить с Сейдбекиром Сулеймановым, организатором автопробега ко Дню крымско-татарского флага. Сейдбекир, доброе утро. Здравствуйте. Расскажите, как вы будете отмечать День крымско-татарского флага сегодня?
касается меня, я соорганизатор автопробега, как вы уже сказали, ко дню крымско-татарского флага. Это уже стало традиционным мероприятием в этот день, очень интересным. Оно проводилось, конечно же, в Крыму первоначально, но постепенно с аннексией Крыма это мероприятие перешло на материк, да, конкретно в Киев, где все-таки большее количество крымских татар находится. В Крыму по сей день пытаются в отдельно взятых местах проводить автопробег, но мы каждый год видим, что люди, колонны, да, стыкаются с проблемами. Или их останавливают, там бывали штрафные случаи, и лишь в отдельно взятых поселках, да, действительно удается его провести вот на таком местечковом уровне. То есть уже такого масштабного мероприятия не происходит. Да, поэтому мы стараемся все-таки не потерять эту традицию и вот возобновили ее здесь в Киеве. И с 2014 года автопробег проводится в том числе в столице Украины. Как он будет происходить? То есть это просто проехали с флагами, или вы где-то будете останавливаться, рассказывать людям, что означает этот флаг? Как это будет происходить? Нет, остановки по пути будут только для того, чтобы не дать колонне разорваться, да, здесь люди на самом деле присоединяются, в том числе многие украинцы присоединяются к этому автопробегу. Кампания проводится в основном в соцсетях, познавательная, да, останавливаться на улицах, тем более в такой оживленный день, будний, это очень сложно, тем более когда колонна состоит из большого количества машин, у нас больше 30, там, в прошлом году там до 40 машин доходило, да, таким количеством не остановиться просто так где-то, мы заблокируем движение, мы хотим все-таки, чтобы киевляне не обижались, а поддерживали нас. И вот то, что такая большая колонна с флагами крымско-татарскими, украинскими едет центральными улицами города, да, это тоже часть все-таки какого-то обмена культурного, да, то есть люди видят флаг, уже не задают вопрос, а что это за флаг, да, все понимают, сигналят в поддержку. То есть вы полагаете, что в принципе большинству украинцев уже известно, да, что это за флаг? Это не требует какого-то особого разъяснения, просто необходимо напомнить о том, что у крымских татар есть национальный флаг. Да, совершенно верно. Я думаю, в Киеве такого вопроса не стоит. Возможно, в регионах и стоило бы поработать, да, но мы сейчас в Киеве, и здесь, да, здесь люди об этом знают, и, как вы правильно сказали, вот лишний раз напомнить, тем более и самим себе в первую очередь, это очень даже хорошо. Спасибо огромное. Где начинается ваш автопробег сегодня в Киеве, и где он пройдет, по каким улицам? Как вы планируете это? Пробег начинается уже традиционно на стоянке торгового центра «Космополит», возле Шулявки. Он пройдет в этом году по улицам, начиная с стоянки, да, потом проспект Победы, который переходит в бульвар Леси Украинки, потом бульвар Дружбы народов, Большая Васильковская и будет заканчиваться на Хрещатике возле Майдана. Мы подъедем, начнем в 3 часа, сборы у нас на 3, стартанем, я думаю, где-то в 4, к 6 мы должны быть уже возле Бессарабского рынка, потому что оттуда стартует пешая колонна с большим крымско-татарским флагом, такое уже было в прошлом году, и вот вдоль дороги будут двигаться машины с флагами, да, то есть автопробег сойдется с пешей ходой, и уже на Майдане это будет финальная точка, где там выступят с речью лидеры и активисты крымско-татарского народа. Огромное спасибо за информацию, за то, что нашли время включиться в наш радиоэфир. Это был Сейтбекир Сулейманов, соорганизатор автопробега ко дню национального крымско-татарского флага. Я напоминаю, что наша сегодняшняя программа как раз посвящена этой дате, дню национального крымско-татарского флага. Вчера глава Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров написал такое большое обращение на своей странице
страниці в Facebook. Я зачитаю фрагмент із нього. 26 червня – День кримсько-татарського національного прапору. Отже, 26 червня 2018 року о 18 годині збираємося всі для святкування Дня кримсько-татарського прапора. Місце збору на широкому тротуарі, вулиці Хрещатик, напроти будинку Національної спілки журналістів України, вулиця Хрещатик, 27А. Збираємося всі, це означає, що не лише кримські татари, їх тут в Києві не так багато, не лише вихідці з Криму, вони прийдуть, аби підтримати своїх сусідів, кримських татар. Збираємося всі, це означає, що кияни в День кримсько-татарського прапора зможуть продемонструвати свою єдність з громадянами України, які проживають у тимчасово окупованому Криму, кримськими татарами, українцями, людьми інших національностей. Візьміть дітей, запросіть своїх друзів, ми будемо раді вам всім на святі кримсько-татарського прапора. Рівно о 18:30 ми почнемо ходу і понесемо величезний кримсько-татарський прапор довжиною 36 метрів від місця збору вулиця Хрещатик, 27А до Майдану Незалежності. О 19-й годині на Майдані Незалежності відбудеться невеликий концерт кримсько-татарських артистів і мітинг учасників ходи з прапором. Це був допис Ріфата Чубарова, голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Ну, а мы продолжаем нашу программу и вернемся в студию через несколько секунд. Как обойти блокировку Крым Реалии? Не удается получить доступ к сайту Крым Реалии? Скачайте и установите программу «Псифон» через поисковик на компьютер или смартфон. Когда соединение установится, заходите на нужные сайты через обычный браузер. Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Вы слушаете радио Крым Реалии, с вами Александр Янковский. На самом деле День крымско-татарского флага, который мы сегодня обсуждаем, вот эту дату, что он означает для крымских татар, что он означает для граждан Украины других национальностей. Этот День крымско-татарского флага, он достаточно известен тем, кто живет и жил в Крыму, потому что в эту дату, да, это было достаточно массовое мероприятие на полуострове. А вот как сейчас проходит это мероприятие, мы поинтересовались у главы Центральной избирательной комиссии Курултая крымско-татарского народа Заира Смедляева. Давайте послушаем. Как раньше на центральной площади города Симферополя торжественно с установлением большого нашего национального флага, с музыкой, с концертной программой, с развлекательными номерами. Ну, к сожалению, невозможно. В Крыму анонсировать какие-то мероприятия, это увидеть противодействие со стороны и местных властей, и со стороны тех, кто любит власть. Крымские татары будут вывешивать эти флаги и на рабочих местах, и на домах, ну, традиционно в своих автомобилях. Кстати, неделю назад, вот такую вот интересную вещь заметил. Мы выезжали с Нариманом Джилял в Бахчисарай и возвращались обратно. И сказал, что я буду считать количество автомобилей, на которых имеется российский флаг. И мы вот съездили, нам порядка 2000 автомобилей. И среди них только на 19 я увидел российский флаг. Ну и около 100 крымско-татарских. Получается, уровень их патриотизма значительно упал, а наш сохраняется, не падает, и, я думаю, будет расти. Почему-то всем другим разрешается ездить со своими там флагами в другие дни, там, в том числе и с российскими флагами рассекали. И по Симферополю, и по Крыму. Никого не арестовывали, не задерживали, не штрафовали. Позапрошлом году, когда утопили в озере наш национальный флаг, когда там еще какие-то там, знаете, проводили песни, пляски, кокошники и всякая ерунда. Они поняли, что организовывать им массовые мероприятия бесполезно, потому что там масс не будет, в том числе и не будет тех масс военнопленных, которых они постоянно пытаются использовать. Бюджетников, там еще кого-то. Напомню, что это вы сейчас слушали Заира Смедляева, глава Центральной избирательной комиссии Курултая крымско-татарского народа, о том, как будет отмечаться День крымско-татарского, национального крымско-татарского флага в Крыму 26 июня 2018 года. На самом деле, если мы посмотрим вот так называемые крымско-татарские СМИ на полуострове, на оккупированном полуострове, крымско-татарские, как правило, они
там пишутся через дефис, то мы практически не найдем никакой информации вообще об этом дне. Хотя этот день, я напомню, он был установлен еще в 1991 году. Именно, да, в честь первого дня второго Курултая крымско-татарского народа, который прошел с 26 по 27 июня в Симферополе в 1991 году. О том, что вообще означает эти цвета флага, о том, как появился этот флаг, дальше будем говорить в этой студии, правда, по телефону с Искандером Бариевым, членом Меджлиса крымско-татарского народа. Искандер, приветствую. Доброе утро. Искандер, принято ли вот среди крымских татар поздравлять с этим днем вот как с праздником? Ну да, дело в том, Тогда что... с праздником. Спасибо большое. Вот, если теперь возможно, да, вот когда такой небольшой экскурс, если можно, нам в историю, как и когда появился вот такой флаг, который по цветам очень похож, ну вот в одной цветовой гамме, как и украинский флаг, тоже есть золотой, есть голубой, вот что все это означает? На самом деле голубое полотнище, крымско-татарский флаг, современный крымско-татарский флаг, сейчас мы отмечаем как День национального флага. И сама история произошла таким образом, что вообще настоящий цвет крымско-татарского флага — это небесный цвет, то есть голубое полотнище. Дело в том, что голубой цвет обычно использовали тюркские, в основном синий или голубой цвет используют тюркские народы, потому что считалось, и если далеко уйти даже в религию, в тенгрианстве, голубой цвет считается цвет бога Тенгри, вечного синего, бога вечного голубого цвета, вечного синего цвета. И поэтому, если мы возьмем многие тюркские народы, то у них обязательно либо в исторических их знаменах, либо в современных знаменах обязательно присутствует либо голубой, либо синий цвет. И поэтому вот цвет именно вот нашего знамени, он все-таки цвет такое голубое полотнище, как чистое голубое небо, светлое небо. Что означает золотая тамга, вот этот знак? Золотая тамга, это есть несколько значений. Вообще тамги, они использовались, опять же, у древних, у тюркских родов, использовались как печать. И дело в том, что в свое время каждый крупный род, он имел свою печать, и они когда-то отмечали именно свой скот. Для того, чтобы не путался скот у того или иного рода, принадлежащий тому или иному роду. И поэтому, в принципе, даже вот в русском, украинском языке таможня пошло название от слова тамги. То есть таким образом определялись своя территория, и, соответственно, на каждой территории обозначались, ставилась своя печать. Ага. Искандер, я прошу прощения, давайте мы сейчас к нашему разговору подключим еще нашего радиослушателя, который дозвонился к нам из Крыма. Доброе утро. Доброе утро. Да, Меня зовут Олег. Да, Олег, слушаем вас. С Симферополя звоню. Насчет праздника татар, флаг, им никто в Крыму не запрещает праздновать этот день, они спокойно могут отмечать день своего флага. Ага. Но для крымчан это не праздник никакой. Да. Для нас праздник — это российский флаг. Я понял. Хорошо, то есть сейчас мы услышим мнение Искандера Бариева, члена Меджлиса крымско-татарского народа, о том, никто не запрещает праздновать этот день этого флага в Симферополе. Что вы скажете? Ну, в Крыму в частности. Но в последнее время, когда мы говорим о праздновании данного флага, на самом деле было принято решение проводить День крымско-татарского флага в 2010 году, 29 августа, на одной сессии Курултая. И причем инициатива проведения праздника Дня флага, она принадлежит молодежи. И в свое время, когда мы
в рамках школы молодого политика обсуждали с молодыми крымскими татарами, что необходимо нам, чтобы кроме траурного дня обязательно был день, чтобы мы могли отмечать день наших символов, день субъектности. И тогда появилась идея, и эта идея была предложено молодежи, чтобы организовать вот такой день и инициировать перед Курултаем. И с тех пор было принято решение, была такая инициатива и принято решение отмечать День крымско-татарского флага. В 2007 году впервые мы запустили акцию «Зажги огонек в своем сердце». В 2008 году была подобная инициатива, в 2009 году впервые был проведен праздник, и уже с 2010 официально было принято решение. Опять же, возвращаясь к самому крымско-татарскому флагу, как раз тамга, которая используется сегодня в современном флаге, это знак из рода гераев. И она имеет ряд значений, и разные есть описания. Одно из значений – это тарах-тамга, то есть как расческа. Второе значение – это весы, равноправие, миролюбие, уравновешенность. И третье значение – это сокол. То есть, если обратить внимание, то мы видим, как летит вверх сокол. И именно тамга похожа на такого орла, который летит в небе. Угу. Что касается самого принятия как такового современного знамени, потому что у меня есть, вообще существует, как я уже начал говорить, что вот разные такие знаки у разных родов, и есть разные виды этой тамги. Современная тамга, как я уже сказал, она более похожа и имеется именно такой знак, и он использовался именно герайским родом. Как же был принят этот флаг вообще, как он появился как таковой? Подобная тамга, она использовалась, как я уже и говорил ранее, если вы обратите внимание, и, скажем, чингизидами использовалась эта тамга, и, опять же, голубые полотнища, и в Крымском ханстве, потому что в Крымском ханстве было несколько флагов, и когда в поход ходили, имели разные, опять же, каждый род поднимал свое знамя. А уже в 1917 году, когда собрался первый Курултай, тогда было принято официальное решение использовать голубое полотнище. Первоначально вообще даже флаг у Крымской Народной Республики, он представлял 3 полосы. Верхняя и нижняя была голубого цвета, а средняя полоса, она была золотистого или желтого цвета. И впоследствии, конечно, там уже вначале был именно в такой форме принято знамя, как государственное, и впоследствии стало использоваться именно тамга и то, что мы видим сейчас. Вот такой флаг, как сейчас, да, вот это голубое полотнище на нем. Как сейчас, в полном таком виде, он все-таки появился впервые в 1917 году на Курултай и был принят как государственный флаг. А когда уже крымские татары начали возвращаться на историческую родину, и на втором Курултае, это уже в 1991 году, открытие было 26 июня, и он длился до 29 июня, и как раз именно на втором Курултае, на первой сессии второго Курултая, были приняты все символы. И тогда флаг именно в таком виде, который мы используем, по сегодняшний день, он был принят как национальный крымско-татарский флаг. То есть видите разницу, да, 17-й год и 1991 год, и соответственно, был принят гимн, тогда как национальный гимн, это слова Нумана Челебиджихана, и, соответственно, музыка, флаг, и, соответственно, была тогда уже идея, чтобы разработать Конституцию, хотя в 1917 году также была принята Конституция. Понятно. Эскандер, у нас просто времени не очень много. Скажите, вот на сегодняшний день есть ли какая-то реакция вот тех российских чиновников, которые контролируют сейчас ситуацию в Крыму,
Крыму на проведение Дня крымско-татарского флага непосредственно на полуострове? На полуострове, во-первых, запретили проводить массово День крымско-татарского флага, как и любое мероприятие, и 18 мая, и День крымско-татарского флага, и Международный день прав человека. Потому что крымские татары под эти мероприятия всегда проводили массово, проводили на центральной площади города Симферополя. Сегодня вы видите, это подобные мероприятия проводить невозможно, но при всем том люди... Эскандер, огромное спасибо, что нашли время включения. Мы уже уходим из эфира. Спасибо всем, кто был в это время с нами. Напомню, что сегодня мы говорили про День национального крымско-татарского флага, и он сегодня продолжает отмечаться в Киеве и других городах Украины. Оставайтесь с нами на волнах радио Крым Реалии.